Артюр Рембо. Искательница вшей. Лишь когда детский лоб уязвлен чем-то острым и на помощь зовет белый рой смутных грез, чадо в спальню идет к двум красавицам-сестрам, у кого на ногтях серебрится мороз. Сестры садят его подле окон открытых, суматоху в цветах сеет жуткий сквозняк, и росою блестят в волосах перевитых пальцы тонкие, чей каждый выверен шаг. Слух его отворен пенью робких дыханий, нежных, словно в цвету розы льющие мед, да еще иногда в жажде новых лобзаний с влажных губ воротяс придержащих черед. В этот миг слышит он, как трепещут ресницы в затяжной тишине, пробивает заряд между царских ногтей, и нельзя утаиться вошком сереньким, где смерть ведет свой догляд. Вот уже и вино лени медленно всходит, вздох гармоники чуть на себе ощутив, чадо чувствует, как поминутно находит, тут же кроясь от глаз, разреветься порыв.